Yeah. Сегодня в этой студии мы обсуждаем невыдуманные истории, о которых уже невозможно молчать. Уже второе тысячелетие Россия подвергается нападкам со всех сторон света. И сегодня в этой студии мы собрали самых ярких представителей обидчиков, которые нападали на Святую Россию. Итак, встречайте, первый гость — Тевтонский орден. Здравствуйте. И сразу же первый вопрос. Скажите, вас не смущает то, что ваш ручносец чуть ли не в два раза больше, чем вы сами? Ну, знаете ли, размер не имеет значения. Это плохая тактика, когда вы мужчина. Ну, перейдем дальше к нашим вопросам. Итак, уважаемый ручносец, скажите, тяжело ли было вытащить вот это из воды? Ну что вы, все было очень просто. Ведь мне нужно было всего лишь вытащить 100 килограммового мушлана в доспехах из ледяной воды. Тоже верно. Итак, собственно, вопрос, который проходит красной нитью через всю нашу передачу. Скажите, почему ваше наступление достигло дна? Ну, оно хотя бы чего-то достигло. У нас была лучшая выучка и дисциплина, лучшие оружие и доспехи, лучший бедроголовый шлем от лучших дизайнеров. А вы, вы победили нечестно. Так не нужно. Ну что ж, это был первый гость нашей передачи, а мы продолжаем знакомиться со следующими. Итак, встречаем из далекой Азии прибывает следующий участник нашей передачи. А он сам-то говорить у вас умеет или только мычать? часть? не говорить. Мама, только убивать, лирать и на лошади скакать. <сел> <сел> как же хорошо, что к нам в студию не пускают наши Ну и вопрос, который главный в нашей передаче. Зачем вы напали на Русь? <сел> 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 Великая ваша русская земля. высокие просторы. О! Высокие горы. О, Прекрасна ваша земля. Да. Бабы у вас тут. Ну теперь это понятно, почему вас столько мычит. Ну что ж, мы продолжим встречать следующих гостей. Итак, Турция, дамы и господа, аплодисменты, если б я был султан, я б имел трешен и тройной красотой был бы окружен. Нас Стороны при таких делах Столько бед и забот Ах, спаси, Аллах! Неплохо очень И бить Но очень плохо С другой стороны Зульфия, мой халат Гладит у доски а Фатима, что поет носки, три жены красота, что не говори, но с другой стороны, тещи тоже три. Неплохо очень иметь три жены, но очень плохо с другой стороны. Нам султана, ясность нужна. Сколько же он в самый раз, три или одна? На вопрос на такой есть ответ простой. Если б я был султан, был бы холостой. Неплохо, очень, совсем без жены. Гораздо лучше с любой стороны. А вот пожалуйста, за гопром. У вас какие проблемы с аппаратурой? Не-не, у нас тут включено. Это хорошо, тогда перейдем к нашему интервью. Итак, что же у вас привело в России? М -м -м. Большой курорт, большая страна, красивая девушка, новый жена. Но еще мы как-то хотели к вам встретить отдохнуть. Но вы нас встретили не очень. Ваши корабли бах-бах! Больно очень было. Поэтому мы решили захватить это море. Мы хотим открыть у вас бизнес и дарить всем очаровательную турецкую улыбку. Ну, в таком случае у нас следующий вопрос. Каково это и в Азию сесть, и в Европу залезть? Все благодаря турецкой скромности, щедрости, ну и, естественно, улыбка. Ну, мы немножко еще пиу-пиу постреляли, повоевали, но это так, мелочи совсем. Мы хотели сделать из Европы турецкий рай. Ну а Россия на наших курортах устроила балаган. Все испортила. Ну что ж, в таком случае присаживайтесь к своим коллегам по несчастью. Не-не-не, я с этим водучим и волосатым сидеть не буду. Садись к нам. Мы все равно только что из воды Ну что ж, вот уже три гостя на нашей передаче, и продолжаем встречать следующих. Итак, Польша, дамы и господа, аплодисменты. ваши яблоки прямо на расклад, я смотрю. В любом случае, я рад вас видеть. После стольких дележек я уже избыл как настоящее цельное лицо Польши. Ты закончил? Ага. А, собственно, этих а постоянно обижены на все поляки. Но перейдем к сути нашей передачи. Итак, как поживает ваша страна? Ну, в целом, неплохо. У нас в последнее время есть плохие подвижки с космической да -да -да. программой. О, Польша и космос — это уже интересно. Можно подробнее? Конечно, мы недавно заключили крупный контракт с иностранными инвесторами, которые будут поставлять нам космическое топливо и катализатор. А это случайно не Кола и Ментос? Я так и думал. А как дела на экономическом фронте? Ну, не все так уж и гладко. Постепенно избавляемся от яблок после эмбарго со стороны России. То есть именно поэтому мы решили включить нашему великолепному, замечательному и компетентному э, жюри этот маленький подарок. <связать> ну, пусть хотя бы похоже что-нибудь пока смотрят этот мутный номер. <связать> ну, а если серьезно, то э, в последнее время наша экономика делает достаточно значительные успехи. Э, например, <связать> недавно мы поднялись в рейтинге э, ВВП на 23-ю позицию, и знаете я. Думаю, что это повод, чтобы гордиться нашей страной. О, какая прелесть! Польша считает себя настоящей страной! забыли города. Страна достойное уважение но ноты унижения. И короли с древних времен, окончив племенные споры, мечтали только об одном — достигнуть сладостной свободы. Германцы Селезный, Русь давила. Под гнетом этих двух держав свободной Польша быть хотела и гордой показывать свой нрав из века в век, из года в год. Смеялись многие народы. Ну что ж, униженная и почти неоскорбленная Польша. А мы продолжаем с нашими гостями. Итак, встречаем Страна любви и великой империи башни. Франция, конечно же. по-людски не можешь выйти со мной, ну что ты тут? Yeah. Здорово. Здоровей, Виталий. Да. И первый же вопрос. Скажите, вас не смущает ваш низкий рост? Ничего вообще, знаешь. А спонсор нашего показа — сухарики Бородинские. Почувствуй горечь поражения. У нас шире сидит, какие достопримечательные люди. Ну, я бы хотел попросить, ну подайте, пожалуйста, кто сколько может оценками. Это мой бизнес! Добрый, пожалуйста, не обижайтесь, дайте кто чем может, побольше баллов, пожалуйста. Ну, все-таки культурный люди. давайте присадим на место и продолжим наше интервью. Итак, Франция, что же вас привлекло в России? Ну, я просто после Бородинского-то хотел кутузовую руку пожать, а он взял и сбежал. По всей России бегал, города жжет. И вы не поверите, ведь сегодня специально для вас и для наших зрителей мы нашли и перевели в эту студию самого... Кутузова! Встречаем, дамы и господа! Извините, пожалуйста, а вы случайно не тот Кутузов, которому глаз напилили? Ты что, серьезно? Ну да, серьезно. Глазное яблоко не надо? Исчезнет, смерть! Давайте я его порешаю? нет, давайте без кровопролития. Ведь сегодня мы решим спор между Россией и Францией по-настоящему. По-мужски. Великой рэп-битве! Я хотел быть великим, но я не стал. Среди всех полководцев я суперстал. Но ты не прав, ведь я был повыше твоих кусар. Но это было 200 лет назад. А теперь что? мои поединок, да за «Посмотри сначала на своего мужчину, а потом на меня. А затем снова на своего мужчину, а потом на меня. И да, я на коне, вы правы. Путин. Такой красивенький. Слушай, дай посмотреть. Сразу ясно, кто тут глава в семье». Вот именно из-за этого наше шоу все еще на плаву. А мы встречаем никогда великую и непобедимую державу – Германия. Thank you. Давайте поделаем. Моя армия напала волной. И пожар горел там и здесь. Я думал, у них будет весь мой Захват, погром, разрушение для тюрьмы Мое развлечение И тебе в пикет. Не Бога, штаб За 19 сила СССР сила СССР Капитуляция, разгром поражение СССР Мое унижение I'm sorry. и давайте просто пообщаемся с этими замечательными странами и людьми. Какие люди? Да все без охраны бери не хочу. Ну и прежде чем на этой сцене прозвучит следующая шутка небольшая историческая справка. время Второй мировой войны северные регионы Франции сдались чуть менее, чем за две недели. А моя Дося может дольше? Зато мне да? территории больше. Адольф, тебе вон как вот тот кусочек от больше ничего, да? Ой, нет, посмотри, вот здесь прям такой меня. Бери руки. Ты чего? Тебя поделить, что ли, а? Так давай, пожалуйста, без Бери! Нет. Бери меня полностью. Возьми полностью. Давай без бери полностью. Все, все кусочки. Тебе не надо кусочек. Нет. Хорошо, Я. О, вот. брат, здорово, Да потом ты со своими делами. Вот тут говорят, у вас Черное море, ничего такое теплое, хорошее. Все, в гости к вам сить. Я хочу я никак как собраться. Не могу, а зараза, отвлекает. Так, стоп. Вся одежда у тебя в шкафу черная. И кто тебе черную подавай? Тебе еще и море черное. Ты забыл основные правила нашей политики? Ой, все, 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 все. Ой, какие сонеточки. А, точно, о. Ты забыл про них, Забыл очень. Слышали? Да я сама. Нарик сюда. О. Хм. Ну как вот так? Хм. Да слушай, я все понять не могу. Ты агент или еврей? Я крестовым походом пойду. Ша! Видимо, нет. Ой. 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 Какой тут мужчина интересный. А? Нет, не мужчина. Нет. Зверь. Нет. Вот, вот вы нет. бы точно бы мир завоевали. Нет. Вот у вас просто не было подходящей женщины. Это я вам, милочка.

Ну где он? Мне на всех ее хватит. но я влюбилась. Вам тоже хватит. И вам хватит. А -а -а. хватит конечно, тебе тоже хватит. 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 А -а -а. Кто еще хочет демократии? Россию! Прекращайте этот Я сказал сюда Россию быстро позвать! Россия! Россия! Please do